участвовали в этой встрече, и практически мы оговорили основные моменты, которые связаны с, э, и с сегодняшним днем, Всемирным днем борьбы с туберкулезом, и те, э, наверное, проблемы и те программы, которые мы строим. Э, значит, у нас э, в Украине, в целом, вот я показывал вам вот такую картинку, э, где разбита заболеваемость всех территорий, э, областей по цветам. Она не цветовая, она... Я не брал сейчас проектор и не демонстрирую вам это в таком виде, чтобы не затягивать, потому что это на 40 минут разговор. Значит, Юго-Восток Юго-Восток занимает очень ну, серьезное проблематичное место по распространенности туберкулеза. Это Одесская область, это Днепропетровская область, это Херсонская область, это Часть Николаевской области, Луганская, которая дают распространенность туберкулеза, туберкулеза на своих территориях 90 на 100 тысяч. И мы с вами говорили о том, что если есть 50 заболевших на 100 тысяч населения, это уже эпидемически опасная цифра, эпидемически опасное состояние того населения, которое размещается на территории этих регионов. Значит, ну и говорили, почему это так. Ну, э, Восток, Восток это ясно, потому что там есть вредные факторы, есть запыленность, есть э, шахты, есть вредные условия труда и так далее. Почему юг, почему мы? Да. Э, ну, опять-таки, опять, -таки, опять -таки, плотность населения. Очень высокая плотность населения у нас в южных областях. Э, очень высокий иммиграционный процесс. У нас практически вся область и СМЕ окружена границами. Значит, ну если сказать о том, что у нас в Одессе распространенность туберкулеза 96 на 100 тысяч населения. Заболело в прошлом году 2161 случай, свежих случаев. Это на процента ниже, чем в прошлом году. Значит. Если брать наших соседей, у Молдавии заболеваемость в Приднестровье порядка 110, то есть превышает, в Польше около 100, в России за 90 более чем у нас. То есть нас окружают неблагоприятные эпидемические пороги и практически это сказывается для воздушно-капельной инфекции, нет границ, нет таможенных контролей и нет прикордонной службы. Так что вот такая распространенность, она связана и с внутренним фактором, и с внешним фактором. Еще очень серьезный фактор, который в нашей области имеет место, это высокая степень пораженности населения ВИЧ-инфекцией. Иммунитет по нолям и практически по палочка Коха главенствует в организме человека и берет верх. Значит, немаловажным явлением на Одессе есть химиорезистентный туберкулез. Это когда палочка Коха устойчива к ряду препаратов, а то и к всем, которые есть у нас в перечне. У нас этот процент очень высок, но если брать по ВИЧ-инфекции, у нас около 30% ВИЧ-инфицированных и больных туберкулезов. И такая же ситуация примерно с химиорезистентной туберкулеза. Тоже около 26% случаев появляется химиорезистентная туберкулеза. Значит, что если сказать по распространенности, ну, у нас уменьшились контингенты больных, но опять-таки это в большей мере связано с изменением учета и наблюдения. Если раньше мы наблюдали многолетие, то бывает и всю жизнь больной наблюдался, так сейчас, если больной принял 90 доз, он становится абоцелированным и переводится уже в последующую группу наблюдения, которая не предполагает такого интенсивного диспансеровного. Так что у нас практически ниже среднеукраинских сравнительно с прошлым годом на 30% уменьшился контингент. Это имеется в виду количество больных на активную форму туберкулеза. Их есть у нас порядка 2700 случаев. Значит, вырос туберкулез бациллярный, но это опять-таки за счет новых технологий диагностики. Нам глобальный фонд практически поставил новые современные методы диагностики, Микобактерий, туберкулеза, и это позволило. Ну, Всемирная организация здравоохранения трактует так, что не может быть туберкулеза без палочки кух. То есть, если мы ее не выявили, значит мы не э, использовали максимальные методики, которые могут быть. У нас э, выявление э, микобактерий туберкулеза около 60%. Потолок 75-80. Это те рамки и интеграционные показатели. Значит, ну, к счастью, к счастью, заболело меньше детей. Впервые за мной годы заболело меньше подростков. Но если детей, можно сказать, меньше зарегистрировано и заболело, потому что не было в прошлом году было очень мало туберкулиной диагностики, и мы не всех детей охватили только около 60%, в Украине не был зарегистрирован туберкулин, и практически эти методики профилактически, ну, будем говорить, наполовину только реализованы. Так, подростки значительно уменьшилось количество заболевших подростков, их на 8 подростков меньше, это, если по абсолютным цифрам, это как будто бы немного, а если брать по интенсивным показателям, это будет процентов 30 от общего числа, потому что их больных было 37. Значит, ну, не могу не сказать по программам. В Одессе и в целом на Украине работают программы борьбы с туберкулезом, и мы надеемся на последней пресс-конференции новый министр объявил о том, что программа финансирования программы туберкулез и вич не будет пересматриваться хотя на уровне Кабмина говорилось о том, что ряд программ будет сворачиваться а то и э, недофинансироваться, так что мы рассчитываем на то, что программы будут работать значит наша программа, квота нашей э, Одесской области э, порядка 10 миллионов это препараты и э, диагностика, лабораторная диагностика туберкулеза мы сумели убедить э, финансовые структуры Украины в части того, что нам этого мало. И нам практически расширили квоту. У нас 15,5 миллионов было в прошлом году на приобретение препаратов и расходников лабораторных. Значит, практически программа выполнена. И сейчас, если раньше мы еще в первом квартале нам довозили, у нас сейчас практически есть 10-месячный запас препаратов на основные группы лечения больных. И диагностику мы тоже, в общем-то, синхронно пополняются, и сбоев диагностики нет. Значит, работает областная программа. Здесь несколько хуже. Программа рассчитана на 2 миллиона 600, 000, но у нас за прошлый год порядка 800 более 800 тысяч осталось кредиторской задолженности и сейчас есть решение сессии и мы рассчитываем на то, что все-таки эта кредиторка будет закрыта, потому что нам практически все поставлено и приходовано и уже в работу взяты и э, группа медикаментозная и группа оборудования, так что мы рассчитываем на то, что все-таки эта программа будет покрыта. Значит, на последующий год у нас программа составляет 2 миллиона 100, областная программа. Уже есть утверждение сессии и рассчитываем на то, что она будет работать. Работают районные программы. Ну, программы в основном направлены на профилактические мероприятия. Значит, что сказать по профилактическим мероприятиям? В прошлом году очень серьезно... поповнення парк лінгенного обладнання, практично кожен район получил установку стаціонарної е лінгвістичну іли ж географічну. ну, в процесі переобладнання обсяг, кількість обстежень географічних отосталась на попередніх цифрах, но виявлення збільшилось количество виявлень поклошести 60%, виявлених больних эпидемиологическими методами. Уменьшилось количество запущенных случаев, меньше их стало. Так что в этом плане, в этом плане мы рассчитываем, что этот год будет достаточно таки интенсивным. И теми доступными методами профилактики, которые мы располагаем в области, они будут интенсивно задействованы. Тоже передвижной парк плюрографического оборудования их у нас в области 9 передвижных аппаратов это недостаточно, но если их рационально использовать, то группы повышенного риска мы практически осматриваем сто процентов. Ну и рассчитываем на то, что все-таки в этом году уже есть договорные обязательства по поставке туберкулина для детей и подростков. Он проходит сейчас карантинизацию, регистрацию и будет в этом плане у нас отлажена работа. Ну вот это те основные моменты. Я не уходил в такие глубокие проблемы там. Лечебного. Но основная, основная проблема, мы сейчас умеем серьезно диагностировать как микробиологическими методами, так и флюорографическими. Мы ведем очень серьезный учет. Сейчас каждый больной на электронном реестре. У нас благодаря глобальному фонду практически каждый туб-кабинет на территории имеет оргтехнику в виде компьютера и множителя и оплатили даже подключение интернет. Мы обучили всех наших сотрудников, даже более чем, периферии для работы в реестре. Сегодня выявляется положительный, положительное исследование мокроты, уже она выставляется на электронном носителе в районе, и уже район знает, что делать. У нас перерыв между лечением, вот сейчас у нас работает киевская группа наших коллег, и партнеров, они изучают именно вот эти сроки выявления и назначения лечения. У нас эти сроки сокращены до 3-4 дней, максимум неделя. А Украина еще более месяца эти сроки еще урабатывается. Это благодаря пилотным проектам, благодаря нашему методу, который в общем-то в этом плане очень продвинутый и работает очень серьезно по этому направлению. Так что это дают подспорье. Так что я могу об этом сказать благодарность и Глобальному фонду, и Фонду, фонду развития Украины Рината Ахметова, которые серьезно работают с нами. Это USAID, ну и наши организации неправительственные, это Красный крест, который сейчас практически порядка 600 больных у них на патронате. И обеспечивает Глобальный фонд приверженность к лечению, это продуктовые наборы, порядка 200 гривен стоит такой набор, в неделю он выдается, если больной регулярно получает лечение. Этим занимается через Красный Крест, идет финансирование данной программы. И Красный Крест довольно-таки успешно где-то подключает наше практическое здравоохранение, потому что у них не всегда есть патронаж. И совместно мы эти вопросы решаем. Значит, сегодня проблема, вот я сказал, что у нас есть налажен учет, налажен диагностика, отлажена. Сейчас у нас вот такая на злобу дня, наверное, проблема и программа – это контролированное лечение. Вот вы выявили, зарегистрировали, но очень важно проконтролировать лечение, особенно те лица, которые получают лечение на амбулаторном этапе. Потому что у нас есть порядка 20% это отрывы или перерывы в лечении. И вот это те 20%, которые снижают эффективность, у нас эффективность около 60%, хотя ее планка 75-80, мы не дотянем в этом плане. И вот, вот сейчас мы и с первичной медико-санитарной службой, которая много организована, проводим и учебную работу, и инструктивную работу, и с неправительственными организациями, которые имеют к этому тоже прямое отношение и сотрудничают с нами. Так что если мы вот этот компонент отрывов и компонент отказов от лечения подхватим, значит у нас практически будет покрыта территория всеми современными подходами к тем пунктам борьбы с туберкулезом, которые прописаны в всемирной организацией в принципе, нашими программами. А в социальном развитии какие категории более под... болеют? Более Значит, 80%, 80 болеют э, граждане социально, э, ну, ну наверное, не застрахованы э, Вот если взять в отделении 100 больных, из них только 20 получают больничные листы. Остальные то ли состоят в службе занятости, то ли на каких-то подработках, то ли социально, они за чертой находятся. Так что ну, я, я уже не расшифровываю это, да, потому что есть социальные группы, есть медицинские группы риска. А, то, что вы спросили о социальных, вот они порядка 80% это социально незастрахованные люди. заместительная терапия? Заместительная терапия это гербит большой, потому что в общем-то социально там три в одном: это виЧ, туберкулез и наркомания. И получается, что практически сейчас у нас на 20 таких, 21 на сегодняшний день у нас получают данные терапию. Но сейчас открыт сайт уже запускается, буквально медленно они его запускали в городском диспансере. Открыться для амбулаторных И мы уже легче вздохнем Потому что амбулаторных больных Мы отдадим на амбулаторный этап На городскую противотуберкулезную службу Мы только будем замещать Для тех больных Которые находятся на стационарной койке и порядка 12 больных сегодня у нас находится. Больше подвержены мужчины или женщины? Что, что? Больше подвержены этому заболеванию мужчины или женщины? Вот. Больше болеют мужчины Порядка 65% но очень молодой возраст, как мужчин, так и женщин. Да, ну трудоспособный возраст, но есть разбивка от 25-35, порядка 60% и так далее. Больше мужчины, потому что вредные факторы, о которых говорят, и классика говорят, и мы их видим и злоупотребления, и все-все дела, в общем-то, распространяются. Но это ни в коей мере не гарантирует женщину заболевание. Потому что воздушно капельная инфекция, она ослабленный организм, она поражает очень серьезно. Вот да? Да. А В какой степени есть риск заразиться, скажем, в транспорте э, вот таким путем? Даже выше, чем в больнице противотуберкулезных. Почему? Потому что э, в лечебном учреждении уже с, э, все меры эпид-контроля, эпид -контроля, контроля работают и облучатели, работают и дес средства э, работают и индивидуальные средства защиты, это э, маски, это респираторы, у нас практически мы обеспечены респираторами на 80 процентов, респираторами отделения, где есть а в траво- спокойно себе более и именно трава и троллейбус это скучное, это замкнутое пространство, потому что риск заболеть на улице очень минимальный, потому что микробактерия туберкулеза она практически, ну во-первых, расстояние 30-40-50 сантиметров, она находится в капельках слюны, ну в капельках мокроты, в капельках биоматериала, будем говорить так. И вот где скучность большая, вот мы... Да не мы, а в принципе специалисты спецслужбы изучали помещение, где приточно-вытяжная вентиляция, хорошая, качественная, лицензированная и так далее, она менее эффективна, чем открытая форточка формула. Или... Вентиляция она больше способствует и ультрафиолетовые лучи, чем искусственные методы, будем так говорить.

ну Одесса в этом плане наверное будет приоритетная потому что у нас есть санаторий мы пользовались услугами санатория Минздрава которые давали нам квоту и мы заполняли, у нас было место мы его по мере обращения этого места оборота этого места посылали значит на сегодняшний день практически если будет пере... Пели квотированы вот эти все э, санатории. Э, мы располагаем санаторием Приморский, это э, белгород район. Э, мы располагаем санаторием Аркадия, мы располагаем санаторием Солнечный, для костных больных. Э, и детские санатории есть, Степной воздух, э, Зеленая горка. Они были переориентированы больше на э, Чернобыльцев, на другие категории легочные. Сегодня, наверное, будет пересмотр этого, самого показания для заполнения этих мест. Так что думается, что Одесса в этом плане не потеряет, а будет в том же ходе. Но я должен заметить, что в стандартах Всемирной организации здравоохранения нет санаторной реабилитации. Ну, дело в том, что и распространенности такого туберкулеза нет и в Западной Европе, и в Северной Америке. Мы сохранили санаторный этап и думается, что все-таки мы будем его использовать, но в другом немножко в виде. Мы будем, вот то, что я сказал о контролируемом лечении, мы будем долечивать больных в санатории, потому что раньше брали в санатории уже больных излеченных. Уже они практически были, то, что у нас диспансерная группа 5.1 называется, переведенную 5.1, и только тогда санаторий убрал. Сейчас идут пересмотры э, института портологии, пересмотр показаний, и думается, что за счет пересмотра организации будут и обеспечены санаториями. Скажите, а материально-техническая база позволит это все? Материально-техническая база санаторию, mm -hmm. э, Ну, я не берусь, я опять-таки сказал, что это санатории Минздрава, они имеют свое подчинение и свои планы на этот счет. Но... То, что по этим санаториям, которые я назвал, они, в принципе, кроме Зеленой Горки, там у них какие-то идут э, суждения по части их, его использования и так далее. Остальные санатории, они сохранены и э, имеют достаточно... Ну, во всяком случае, балконы не падают, как это было в юности. Э, Спасибо. Спасибо вам. Гармальских Спасибо. волонтерских